Холод не является аллергеном как таковым, он лишь провоцирует организм на проявление болезни. Клиника может проявляться при контакте с холодом: сыпь на коже, особо открытые участки тела – это лицо, шея, руки. У деток может быть голень, бедро. Взрослые обычно жалуются на беспричинно появляющийся насморк при выходе на улицу. Признаком того, что вы реагируете на холод, может быть сухой кашель и конъюнктивит. Усугубляет положение наследственность. Насморк и крапивница – это лишь начальные проявления. В тяжелых случаях холод может спровоцировать и отек. Крем уже есть специальный. Перед улицей нужно помазать. Если открытые участки, например, допустим, лицо, ты же никак его не закроешь, все равно же нужно дышать. Вот предварительно помажешь и выходишь на улицу. Ну вот как-то так. Антигистаминные принимаем. При подозрениях на холодовую крапивницу необходимо обратиться за помощью к специалисту. Аллерголог подберет необходимые антигистаминные препараты для того, чтобы подготовить организм к встрече с холодом. Специалисты предупреждают, что заболевание может привести в дальнейшем к более серьезным проявлениям аллергии и даже к астме. Татьяна Елисеева, Константин Белов. Наше время.